Жить. Поэтому сегодня они послушали это, а через неделю послушают прямо противоположное мнение. Например, дайте через два 3 дня. Они не вспомнят то прошлое. Например, этих всех срачей, uh -huh. у нас же они там 2-3 дня. Вот uh -huh. реально в пятницу попробую вспомнить, какой срач был в или в понедельник. Это выглядит как что-то очень далекое, потому что уже между ними еще один был срач. То есть это эмоции, это же вот современная информационная культура или потребление информации, оно что перешло на эмоциональный уровень. А эмоции здесь и теперь. Поэтому, в принципе, безопасно. Сегодня говорить одну, а через два дня прямо противоположно. Это безопасно. Про одно и то же. Про одно и да. Ну, ты же видишь по блогерам там разным, совершенно спокойно можно говорить, вот это там по смыслу, вы же говорили, так ситуация же изменилась. Все же поменялось. Uh -huh. <laughs> и и, Знаешь, во всем мире такой бы такой тренд идет на uh -huh. впечатление. Еще когда-то там лет 20 назад, 30 назад все эти книжки в бизнесе писали, экономика впечатления и все такое. Ну, так выглядело как интересно. Uh -huh. Экономика впечатления. Ну uh -huh. вот uh -huh. она. А до бизнеса еще там лет 50 назад философы uh -huh. писали всякие труды, там общество спектакля, там и uh -huh. так далее. Это узкая сфера, ну, бизнес широкая сфера. Сейчас это массово. Uh -huh. То есть массово. И обратная сторона этого, когда люди, когда пишут всякие исследования, говорят, что э, люди поглупели. Они не поглупели, в смысле, они стали эмоциональными, Они адаптировались. Они адаптировались к гулянности, а реальности нужны впечатления, а не интеллект, не ум. То есть в каком-то смысле, когда мы можем сесть и какого-то блогера обсуждать, там его высказывания по логике, мы поступаем с тобой очень архаично. Ну, да. Это архаика чистой воды, потому что что вы мерите, какая логика? Красиво, патриотично, ярко, ярко да. задорно. Да. А когда мы логику обсуждаем, мы удовлетворяем вкусы небольшого пошарку людей, у которых сейчас залишились вот все эти интеллектуальные там, да, формулы, и они там радуют, когда слушают. О, как интересно, <laughs> что-то старое вспомнилось из старого. Как бы.